От ночи утренней человека любче просвети, молюся, и настави меня на повеление Твоя, и научи меня спасе, творите волю Твою. В ночи житие мое приду присно, тьма побысти глубока мне мгла ночь греха, но я ко дне Сына спасе, покажи мя. Рувиму подражая окаянный, асса делает беззаконный и законопреступный совет на Бога Вышнего, осквернив ложе мое, яко отче его. Исповедуюсь Тебе, Христе Царю, согрешив, согрешив, яко прежде Иосифа, братья, продавшего чистоты плод и целомудрия. От сродников праведная душа, связася, продася в рабство сладкий, во образ Господень, Ты же вся душе продалась еси. Иосифа праведного и целомудренного ума подражай, покаянной и искусной душе, и не оскверняйся бесловлесными стремлениями, присно беззаконующим. Ощи брови переживей иногда, Иосиф, Владыка Господи, на образ погребения и восстания Твоего, аж что Тебе, когда сердцевое принесу. Тя Троица славим единого Бога, свят, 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 есть Отче, Сын и Душе, простое существо, единице, присно поклоняемое. Тебе обречися в мое смешение, нетленная, безмужная мать и дева,